Приключения компаса и будильника. Детективная история. Я найду. Я обязательно найду. Что ты, интересно, найдешь? А? Что? Найду. А, это ты, компас. Да, я-то это я, а вот ты-то. Ты-то это ты, а вот я-то... И что ты-то? А что я-то? Я-то ничего. Да в том-то и дело, что ничего. А кто хотел построить шалаш из карандашей? А кто хотел? Кто хотел? Ах, да, я хотел. О, я сейчас. Ух ты! Вот, можно строить. И все дела. И что это? Ручка была поломанная. Ну, из нее мы уже вряд ли что-то построим. Ну, конечно. Если бы ты ее притащил, из нее можно было бы построить целый дом. Ох. Вовсе нет. Нам нужны детали одинаковой длины. А это теперь короткая. Вернее, эти. Да, поломалась. Бумажка в ней какая-то. Ой, да что же это? Да покажите же! Ой. Ну что же там такое? Да там одни какие-то палочки, галочки. Похоже на зашифрованное письмо. Зашифрованное? Вау, это знак. Сначала сон, потом шифровка. Ух ты! Вот она, работа для настоящего детектива. Держи, расшифровывай, детектив. Раз, что? Понятно. Учись, станешь сыщиком. Это письмо написано с помощью специального шпионского шифра. Чтобы расшифровать его и узнать его содержание, нам нужно сделать схему. Для этого нам понадобится листок бумаги, линейка и карандаш. Сначала нарисуем вот такие сетки. Затем впишем в сетки алфавит так, как показано на рисунке. Обрати внимание на то, что в сетках используются еще и точки и звездочки. Они используются в шифрованном письме. А теперь проверяем, какое слово у нас зашифровано. Уголок с точкой – буква К. Такой же уголок без точки – буква А. Нижний уголок с точкой – буква Р. Нижний правый уголок с точкой – буква Т. И снова уголок без точки – буква А. У нас получилось слово «карта». Интересно как? Где же этому учат? Ну, тебе, как настоящему детективу, это должно быть известно. А почему там было зафаршировано слово «карта»? Не зафаршировано, а зашифровано. Значит, это и есть карта. Какая-то она странная. Ничего на ней не нарисовано. Это только на первый взгляд. А на самом деле, смотри. Секретную информацию записывают или рисуют так, чтобы без специальной обработки ее нельзя было увидеть. Нам понадобится 2 листика бумаги, вода, карандаш. Тщательно намочим листок бумаги, положим его на гладкую, твердую поверхность. Сверху накроем сухим листком. Писать или рисовать будем на сухом листе, стараясь посильнее нажимать на карандаш. Если потом влажный листок поднести к свету, то на нем будет видно то, что мы написали или нарисовали. Затем мокрому листку надо дать высохнуть. Когда он станет сухим, то он снова будет казаться чистым. Чтобы увидеть изображение на листке, его нужно снова намочить. Вот это да! Похоже на карту сокровищ. Сокровищ! Сокровищ. Ух ты! Сокровищ! Вот это да! Сокровищ!
Поедем искать сокровища. Интересно, а там много этих сокровищ. Сначала надо изучить карту и понять, куда идти. Судя по карте, сначала ищем дерево. Лети отсюда, шпионка! Не смей запоминать нашу карту! Вот дает! Ух ты! Это же то дерево, где спрятаны наши сокровища! Компас! Смотри! Она тоже полетела к дереву! К нашему дереву! Да не торопись так. Да, я не буду торопиться. А наши сокровища тем временем исчезнут. Какие же они наши? Не мы же их спрятали. Конечно, наши. А кто сломал ручку? Кто нашел карту? Осторожнее! Ой! Ого! Огромное! А вон дупло. Ой! Что-то ты мне сегодня не нравишься. Падаешь, ударяешься. Не переживай! Я же детектив. А детективы и сыщики в фильмах обычно выходят чистенькими и здоровенькими и из воды, и из огня. Ну что ж, железный будильник. Тогда надеюсь, что среди сокровищ будет аптечка и побольше пластыря, чтобы заклеить твои царапины. Шрамы украшают лицо мужчины. Я где-то слышал. Лицо, но не животик. Кстати, куда это я свалился? Похоже на след транспортного средства. Ну вот, я так и знал. Кто-то уже вывез самосвалом все наши сокровища. Это не самосвал, это велосипед. Детектив должен быть очень наблюдательным и разбираться во многом, в том числе и в следах. Следы автомобиля практически не оставляют между собой петель и выглядят как две ровные параллельные полоски на земле. Следы велосипеда внешне напоминают восьмерку, потому что при езде переднее колесо несколько отклоняется в стороны, оставляя узкие петли. Чем больше скорость движения, тем уже петли. А еще можно определить, как передвигается человек, если изучить его следы. Если человек бежал, то более сильным будет углубление носовой части следа и менее сильный след от каблука. Ну а если человек хромает, то один след будет глубже другого. Даже если сокровища увезли на велосипеде, все равно полезем на дерево. Вдруг что-то еще осталось. Высоковато. Надо найти веревку. Ты что, полезешь по веревке? А кто тебе сказал, что полезу я? Ну я же боюсь этой, как ее называют, высоты. Тогда пойдем домой. И без сокровищ прожить можно. Ну нет, мои сокровища, мои монеточки, мои копеечки. Ваш будильник к вам идет. Вот, нашел. Привязывай. Выше. Еще выше. Стоп. Еще чуточку. Ага. Все. Сейчас. Осторожнее! Ой! Отдай ключ! Стой! Тормози! Кто кричал? Помощь нужна! Ай! Скорая! Ай! Ну и ну! Фу, живы. А мы тут тебя ждем, чтоб сокровища достать. А сами? Сейчас. Это еще что? И это сокровища? Это же книга! Эх ты, сокровища это не обязательно монеты.
Знаешь, сколько всего можно узнать из книги? Представляю. А знания – это и есть самые главные в мире сокровища. Вот здорово. Я и не знал. Проверь. Может, она все-таки из золота.